Так, надо проверить ракурс. Серега подает. О, ребята, как вам? Как вам мяч на крыше, ребятки? Взял себе какого-то мощнаря. Просто их крошит, ребят. Причем, смотри, в каком порядке жук, что человек бьет так, и в жука не подают, Не понимаешь? подают. Эти Нельзя, ребята, мяч не возвращается даже. это просто какая-то жесть. мяч Просто Виталика, человек кстати. ударил, Или жука. и все, и просто мяч улетел на крышу. Немного с режиссерского кресла. Директорская. Подача в Димаса. И пика, рабочая пика, ответ Димаса. Напомню, что Димас, как обычно, пообещал вытащить Серегу. Ну ты до этого. Это уже четвертая партия за день, когда он его вытаскивает. До этого Но тащит почему-то не туда. и было еще 11-4 с этого счета. Ребят, нашел для вас удачный ракурс. Здесь вроде бы подача вау от Андрюхи. Здесь хорошо светло. Сегодня в гостях у нас турнирная пара. Андрей Костров и Саша Бураков. Но не... О, бог Димаса! Жука почехливает Он уже. занесен в Красную книгу. Нет, и поверх блока. Этот просто разбирается с ним бык. Андрюха подает в Сережу. Димас пасует сверху конфету без блока и коронку взял жук. Блин, ну и вот уже пошла рубка. И Димас делает грязь, но Андрюха достает это. Микстовый боец. Кто-то был в сетке. Димас. Кто-то был в сетке. Уводил. Сегодня у нас неплохие розыгрыши. Подача снова в Серегу. Димас пасует сверху на трос. Ну почему без блока на трос? Он пролетает. Ну пролетает, да, но левой можно шлепнуть. Ну не, я знаю, я все время Димасу говорю, что неудобно, и бью левой. О, неплохо. Димас, пас неудобный неплохо. вообще. Димон. Счет 6-6, и Димас тащит Серегу. Фиксирую. Обещал его вытащить. Он уже катнул в сетку и подал в сетку. Счет 7-7, и только что Серега дал идеальный пас. И подал, хорошую подал. Жук вытащил немыслимую. Ну нет, это без шансов. Ну, Жук паснул Харлием просто каким-то на трос, идеально дал. На то он и жук. Вот он не Харли, а вот Харли, скорее всего, рад, что он не Жук. Сережу. Димас снизу неплохой пас, да, столбик, и, ну, естественно, хлест. Естественно. Аут. И Димас вытаскивает Серегу. Димас вытаскивает Серегу и тащит его. И тащит. Дима Мюнхгаузен. Да, аут. На всякий вообще- случай переспросил, как бы. Андрюха, если вот я буду следующее видео снимать, и как бы, ну, если ты будешь всем говорить, что темно, то никто тебе не поверит, потому что, ну, потому что все видят это я знаю съемку. на камеру. Это И, знаешь даже... и, ребята, и я снимаю без вспышки. как Не, бы. я просто нет, едем Димас. Смотри, прием. Ну, прием, ну, более-менее. И шлепыш. О, Жук, что себе позволяет, одной рукой отрабатывает. И Димас. И здесь тоже поднимает. Ну, смотри-ка, Санек И забил. жук! Ну, о, very good. По губам там. Просто В повозил. каком порядке, Санек? This Все is думали, что как beach будто будет volley. мощный удар, но жук... Angry bug. Не, жадно это не так, это... Поле. Это поле по 6. Видите, жук, что... Стоп. Что-то Жук... А, Жук должен был плюнуть, как в бейсболе. Лицо Димаса. Так, ну, конечно. Жук остановил подачу, плюнул в аут. Нет, хуёвый пас. Забежал и по Нет, 6 Серега, на ну как же угловой вынос. так-то? Жук все просто какие-то немыслимые говно делает и успех. Я не знаю, просто успешный человек. Хорош на трос, ну. Да нет. О, ё-моё, что это Нет. вообще происходит? Нет! О, Димас это сейчас заберет. Жуку Пас на трос без неинтересно. блока. И по 6 кара. Ну какой Димас, а? Жук, ну, с ним играли, ну, хорошо, просто. Димас подает в Жука, но Жук сегодня хорош, он просто так не отдаст. Да, и показывает это. Хороший. Серега идеально Хороший принял. прием. Пас сверху опять, ну наведенный Удобно, немножко. удобно. Немножко наводит. Ты поэтому... Нет, у меня забрал, упал там, да, это вопросов понятно, нет, но да. реально неудобно было. Ну, там реально... Неужели они взяли в защите от Жука? Нет! Это было в дальний аут. Что, подождите, это 14-11? Серега дал принял, тюленем. принял небольшим с падением каким-то и краб. И Нет, это партия.